Всем здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня очень холодно, просто мега ледяной ветер, плюс 14. Дождя нет, хотя кто знает. Ну прямо небо вот такое вот. Леденящий холод. Хотя плюс вроде не минус, но с ветром кажется, что как будто и не плюс. Всем позитивного дня, отличного настроения. Пойду домой греться в такую погоду, и выходить никуда не охота даже вовсе.